Ремонт, который сейчас идет в полете, можно назвать действительно грандиозным. По сути, от здания остались только капитальные стены. Все остальное было решено заменить. Общая площадь перепланировки – 16 тысяч квадратных метров. Работы по реконструкции идут на всех участках дворца. На сегодняшний день ведутся работы по реконструкции, ремонту кровли, по утеплению фасада, по замене витражных конструкций, по навесному фасаду, там, где не витражные конструкции. Ведутся все общестроительные работы, связанные с перепланировками внутри самого помещения по требованиям молодежной хоккейной лиги. Это размещение душевые, раздевалки, санузлы, помещения пресс-центра, телевизионные и всякие прочее, то, что требуется. Ледовый зал готов на 80%. Там сейчас идет наращивание трибун, проводится покраска. Однако реконструкция была задумана комплексная, поэтому в плане работ еще благоустройство близлежащих территорий и зданий. Благоустройство охватывает не только благоустройство вокруг полета с организацией парковочных мест, но еще и ближайшие дома. Это 2 дома будут покрашены в цвет рядом, который будет, соответственно, рядом с полетом. То есть там будут и голубые тона, и белые тона, и в то же время там будут охристые тона. Общестроительные работы, которые сейчас ведутся на спортивном комплексе, уже близки к завершению. Однако впереди еще достаточно длительный процесс до оборудования арены до полной готовности к открытию. Тем не менее, после проведенной экскурсии по строящемуся дворцу спорта ходом работ глава города остался доволен. С учетом сложности этой задачи, я считаю, что работа идет напряженно, достаточно, но пока мы сегодня находимся в графике. Я думаю, что не исключено, что будут дополнительные вопросы, связанные с финансированием тех работ, которые не были учтены в первоначальной смете. Но этот вопрос будет обсуждаться с губернатором Ярославской области, с областным правительством. Закончить реконструкцию полета планируется к началу сезона, новому учебному году в спортшколе.